Одним из наиболее неприятных и характерных симптомов простуды и гриппа является кашель, защитная реакция организма. Он помогает человеку выводить из дыхательных путей слизь, гной, мокроту и даже кровь. Если кашель не сопутствует ухудшению общего самочувствия, то с ним можно бороться в домашних условиях. Избавиться от кашля в домашних условиях помогут молоко, лук и чеснок. Необходимо мелко нарезать лук и чеснок, добавить их в молоко и поставить вариться на 40 минут. Как только овощи в молоке размягчатся, необходимо снять бульон с огня. Добавить в него столовую ложку меда и тщательно все перемешать. Полученный эликсир необходимо принимать внутрь по 1 столовой ложке каждый час. Если все делать верно, то уже к вечеру воспаление в горле должно уменьшиться, а сухой кашель смягчиться. Следующий рецепт народного средства для борьбы с кашлем считается одним из наиболее простых и быстродействующих. Для его приготовления понадобятся лук и мед, взятые в одинаковых пропорциях. Все необходимые ингредиенты складываются в небольшую емкость, заливаются водой и убираются в духовку на 2 часа при температуре 100 градусов. Приготовленное средство необходимо употреблять внутрь по 1 столовой ложке 2 раза в день. Уже через от 3 до 4 дней от кашля не должно остаться и следа. Еще одно эффективное средство от кашля, предназначенное для применения в домашних условиях, приготавливается исключительно из чеснока и меда. Чеснок необходимо мелко нарезать, переложить в кастрюлю и добавить 1 столовую ложку меда. Данная смесь настаивается всю ночь, после чего принимается внутрь по 1 столовой ложке 2 раза в день.